Баллада о легкой оторопи. Эпиграф. Было жарко, а в душе хрустел мороз еще. Александр Новиков. Люфт сосен, облаков, раздутых блюз, мне говорят, а я ее люблю. И время года непонятно, переход, и пена у совок, как антрикот, шкварчит, уже не жаря, холодя, и ангелы на изготовке бдят. Один уже припас в котомке снег, другой скрутил для новой ленты шнек. Не он ли нам меняет ночь и день? Я вслух гадаю, что за дребедень? Ты спросишь и поймаешь первый хлопь. Я не пойму, кто нам внушает от торопь. Я не пойму, зачем вопрос, зачем? За снегом будет снег, и в стиле чень урок стояния, отпор седым ветрам. Пестра палитра у снегов, весьма пестра. Вернусь к началу, молвил я, мне говорят, огни судов вдоль горизонта встали в ряд, огни судов спешат уйти, обещан шторм. Зачем вы, ангелы? Отнюдь не для проформ. Вы куролесите, храня нас через страх, а снег уже летит. Сгорят в кострах признания и многие слова. Ветвится пламя, словно грива льва. И я в который раз оторопел и повторяю, что мне ангел спел на ушко, заглушая ветровой, а ветер тешится с сидеющей травой. Не слушаю все то, что говорят, смотрю, любя, а ангелы парят.